его прокрутить надо, чтобы немного работало. Вот чуть-чуть сам сейчас покрутился, выключить его пока. А нет, нужно это выключить и убрать, чтобы он сам автоматически мог включаться там в порыве ветра или еще чего-то. Опни, пошли на улицу купаться, что ты сидишь тут как помирающий лебедь? Опа-на, что ты мастеришь тут опять? Это энергозаряд. Ветер дует, лопасти крутятся, и лампочка горит. О, а это будет можно проверить на улице? Да, можно, в принципе, будет. Вы зашибись, пойдемте на улицу. И что у тебя не горит? Ветер не дует, лопасти не крутятся, лампочка не горит. Ёж, а что это у вас тут такое, ёж? Да тут гопник вот смастерил какой-то неважно, короче. И по его заявкам ветер дует, лопасти крутятся, и лампочка горит. И вот мы 10 минут тут стоим, и он вот не дует. Это, по-моему, он сказал энергобриллиант, что ли, или энерговитрин, что ли, или что, я так и не понял. А может и без ветра обойдемся? Ты что, дурак, что ли, без ветра? Он должен с ветром идти. Да, гопник, может реально без ветра обойтись, йоу? Все равно он так реально не будет работать, йоу. Ты-то откуда знаешь, рэпер? Да ниоткуда я не знаю, просто знаю. Дебил, ебу. Ну-ка, хватит. Может попробовать ночью? Иногда ветер подувает именно ночью. Ночью все же спать должны. Ну, что, головой поднимай. Иди вы. Говори дупло, дебил. О, я кое-что придумал. Сейчас. Что он там задумал опять? Солнечная батарейка. Добывает электричество не из ветра, а из солнца. Дебильная железка. Она должна гореть, когда темно, а не когда светит солнце. Это у меня предположения такие. Значит, надо использовать какой-нибудь ночной источник энергии. О, давайте у вожатого Степана возьмем. Он так храпит, что стены трясутся. А как я сразу не догадался? Это же мощный источник энергии. Ну же, родная, не подведи. Охереть! Ну, хотя бы работает. Тише будьте, зё. Какое, это что за свет? Спите, вожатый, спите, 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 спите.